Садитесь, пожалуйста. Продолжаем такой маленький вступ, комментарий до этой Литании к Матери Божия. Сегодня дальше это призвание царица. Царица апостолов, царица мучеников, царица споведников, царица див, царица всех святых. Почему царица? Потому что она, во-первых, соединен, с с Христа, цар мира, цар всех. Всего, что сотворено. И Мария участвует в этой власти, которая из власти служит. Служить в любви. Служить в любви Богу и, и, и человеку. Это царица. Власть, о которой Бог говорит, это власть службы и любви. И я думаю, что мы можем много от, от, от Марии учиться, это участвование в этой власти. Во-первых, что не от нас все зависит. Это важно, когда имеем какую-то власть конкретно в нашей жизни. Разных. Это не только президент. Это просто каждый человек, когда встречает другого и что-то больше знает, уже имеет власть. Кто-то спрашивает, а где находится? to ten magazyn, no to ja tez wiem to, ja mam włas. ja mogę powiedzieć tak, że on poczuł siebie uniżony, A mogę prosto jej wskazać. prosta tak, no wługowi, aha, wszystko dobrze, pójdzie tak i tak. I tu że jest własny i tak, i tu Maria, jak czeriца uczy nas tej władzi которая служба другой. И, и как апостол, апостол, который послался, он свидетель, апостолы свидетельствовали о воскресении Христа. И тут важно есть, что апостолы, что они были от самого начала до конца, когда крестился Христос и до его смерти и воскресения. Когда выбирали апостола Матфея, вот это было важно. Мария, Мария была еще раньше, бо было от момента зачатия Христа. Он был обещанием, соединение нас с Христом. И она свидетельствовала о всей жизни Иисуса. Это скрытый тоже в Назарете, который почти ничего не знает. Это любовь там была важно любовь с и царица апостола значительно ну, сильнее чем имеет власть чем апостол сильнее чем ученики ученики которые ну, страдали отдали жизнь за Христа Мария не отдала жизни за Христа но страдала и она может быть когда мы ее призываем царица учеников помогла нам переживать это страдание, которое в нас есть. О, когда можно это просить, когда переживаем эти страдания. Царица споведников, ну те, которые жили просто заповедями Божьими, послушны Богу, умели не отдавали жизни, но или проповедовали, или делами милосердия. По-разному. Но самое важное, что они жили по заповедям Божьим. По Слову Иисуса Христа. И снова Мария самая лучшая в этом направлении, потому что никогда у нее не было, не было этого греха. Царица Дих, Дива, тут есть этот момент, который уже раньше говорил я. Moment lub wil, sajd z Boga. Czysta ta lub Nie korzystna, że, ja że to ja i z Edołasz, to to buduję imię. Nie. Maria Kardamowo było ogabieścinie, ona da, skazała, da budień posłowu twojemu. Nie skazała. jeśli Ty Boże zdjęła to, to ja zdjęłam to. Nie. Prosta, padła z. Jana tutaj. может нас учить этой любви чистой не только до Бога, и друг для друга. Супруги, родители, дети. А вот, чтобы нам помогал в, в этой, любви. Любви такой чистой, просто. Чтобы делаем добро, потому что хотим это, это сделать. Ну и царица всех, всех святых. То значит, святость. Святость это что мы святые как Бог святый, то значит мы станемся как Бог. Это так звучит очень сильно, как Бог, да. Как Он в любви, как Он действует, чтобы мы были такие, что не что-то для себя так, входит в этот мир, что мы получим кого-то обмануть или нет, нет, Прямо. Если дает, то дает. И это всегда дает. Людей. И вот Мария такая, такая, такая была. Так что сегодня вот эти моменты. Царица. Царица, которая служит. Учит нас в разных моментах нашей жизни. И всех святых, то значит, тоже указывает она своим примером. Да? Она была женой. Как быть женой? Как быть матерью? как быть в отношении к детям, как быть в отношении к другим людям. В Галилейский подошла к Иисусу и говорит, помоги им. Вот, вот, это святость, это святость, о которой может нам Мария показывать. Она царица. что В том смысле, что помогает нам, чтобы мы с такими стали. Вот, вот, как тут и призвание есть. Так помолимся сейчас молитвой. А Кто сегодня читает? Я а, я всегда гораздо думаю, что мы будем читать, а на сегодня мы не будем делать. Только есть молитвы, есть страница 206. Ой. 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 Ой, я Ой. могу не а? Кому еще? А? Thank Az ilyen nyelvi problémák, amit itt diccentek.

Amen. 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 Amen.

ہو please

Christ the Lord Saint Son of

illum nos pro te agnellus tuus ieros pena tua et libera o sus ancus pro te

Мешани, помолимся, досками божьим, благовонит да нам здоровье души и тела, и через покровительство Пресвятой Девы Марии, и Святого Солнца на земле, а вечной радости да небес, через Христа Господа нашего. прибегаем к святая Богородица. Не призывай на наших, в на наших, но всех от всех опасностей и избавляй нас всегда. Дева Преславна и Богословенна, владельца наша, защитница наша, заступница наша, утешительница наша, Synu swojemu przyjemy nas, synu swojemu baruchy nas, synu swojemu przyjmi iść nas. Jeszcze jedno objawienie, ale nie Służba może być zajutra wcześniej, tak, że posмотрите na internet. Zabłysło, że muszę tam być jeszcze wieczorem. Nie tylko nie to się <grywa> <grywa> może, może czas Może czas jest? Jest może być 16.30. Ale to jeszcze, ja jeszcze tam... Wskarzę. Spasiba za malutku i przyjmijcie Boże błogosławienie. Póżny. Mił Chrystowy w waszych sercach. Gospodz wami. I